Пила, да? Как я пила? Пила. Как я пила? Я не пила. Я вам честно говорю. На появившемся в интернете видео сотрудник ДПС пошутил, предложив девушке подуть в милицейский свисток вместо алкотестера. Девушка соглашается и пытается убедить гаишников в том, что она абсолютно трезвая. В более чем 1300 ДТП, случившихся в столице в уходящем году, погибло около 100 человек. В более чем 200 зарегистрированных аварий транспортным средством управлял водитель в нетрезвом состоянии. Однако по статистике уголовные дела возбуждаются лишь в 8% случаев из общего количества ДТП. До суда доходит уже около 70% из этого количества. В суде, согласно статье 238 части 1, налагается 10 тысяч сомов штрафа. Или, согласно статье 238 части 5, если водитель управляет автомашиной не в трезвом состоянии, но не имел водительского удостоверения, вообще не получал, если водительское удостоверение, тогда налагается штраф 20 тысяч сомов, либо арест 5 суток. Штрафы за вождение в нетрезвом виде до 10 тысяч сомов были повышены 2 года назад, либо лишение свободы сроком на 1 год. Если нетрезвый водитель стал виновником ДТП, штраф составляет уже 20 тысяч, а права отбирают на 3 года. Однако эти меры не возымели должного действия, считают депутаты Джигурку Кинеша, и предлагают увеличить штраф до 50 тысяч сомов. Если пьяный водитель стал причиной увечья или смерти другого человека, сумма штрафа повысится до 100 тысяч сомов. По словам инициаторов, даже при наличии коррупции среди инспекторов дорожного движения повышение суммы штрафов принесет ожидаемый эффект. Они, допустим, берут сейчас в районе 3 тысяч, 5 тысяч. Теперь, я думаю, их ставка повысится до 25 тысяч, 30 тысяч. И, соответственно, граждане не хотят платить такие огромные суммы. Они будут приглашать услуги пьяные такси. В целом по стране всего за полгода произошло более 3500 ДТП, в которых погибло около 600 человек. По количеству аварий со смертельным исходом Кыргызстан находится в числе лидеров среди стран СНГ после Российской Федерации. Я сам водитель. Думаю, что пьяных станет меньше. Чем 50 тысяч платить, лучше не ехать вообще. А гаишники как требовали, так и будут требовать. Хотя, конечно, даже если 100 тысяч сделать, кто пил, так и будет пить, а кто брал взятки, так и будет брать. Это очень правильно. Видите, что на дорогах происходит? Люди погибают. Я думаю, если штрафы большие поставят, люди хорошо подумают, прежде чем садиться пьяными за руль. Из-за пьяных водителей ДТП происходит. Люди страдают, машины бьются. Я думаю, это правильно. Давно пора. Тем временем в парламенте рассматривается еще один законопроект, согласно которому пьяного водителя предлагается не только штрафовать, но и лишать водительских прав сроком на 5 лет с конфискацией транспортного средства. В случае повторного нарушения лишать прав уже пожизненно. Вместе с тем предлагается штрафовать на большую сумму также и сотрудника милиции, который по договоренности отпустит пьяного водителя. В случае повторения ситуации милиционеру грозит увольнение из правоохранительных органов. Болот Исаев, Александр Симонов, НТС.